Так, вкратце о тракторе К700. Привезли нам раму, коробку, мосты и заднюю полураму, РПН и диффузор, цилиндры и частично навеска. Колеса клиент привез новые вместе с дисками и резиной в сборе уже нулячие. Так, что у нас вкратце? Вот трактор. Здесь мы поставили фары. По радиаторам. Радиаторы полностью блок алюминиевых. Здесь у нас стоит гидравлика, кулер и кондиционер. Не надо пока. А подожди чуть-чуть. Перекури. Маленький я запустил на руль, большой я запустил на КПП. Так, это то, что по блоку радиатору. Аккумуляторы новые. По двигателю поставили мы сепаратор. Так. КамАЗовский расширитель. Ну, вроде бы как. Также у нас стоит МАН D2866. 370 лошадиных сил. Здесь у нас визуально все не объяснишь. Так. Что нам показать? Так, здесь мы поставили аварийную температуру. Здесь сбоку возле компрессора у нас стоит указатель температуры. А здесь вон стоит у нас аварийная и указатель масла. Так. Пока вот так вот. Дальше кронштейны, тросик управления. Что еще? Сепаратор добавил я в этот раз. Здесь по гидравлике. В тест режиме патруба этот предыдущий высокого давления. Забыл уже, замученный. Как его? Ну, короче, флянец не выдержал. На вывороте руля вырвал. Лопнул. Вот тут по шву так. Тут чуть-чуть облило маслом. Здесь я сделал гидравлика. У меня нижний насос, рулевое верхний. Вот туда мы соединили слив общий и слив с форсунок. По коробке мы перевели рычаги, рычажное управление с кабины, чтобы не в полике было. Вот так вот как-то на тросовое управление. Дозатор 2-литровый. Там же мы перевели мы его. Вот в таком режиме поставили сбоку охладитель. Вывели сбоку на охлаждение радиатора. Шланг, он идет на радиатор. Это самая горячая точка из дозатора 2-литрового. Кстати, не все это знают. Также мы поставили кронштейн и фильтр. Сейчас обойду с другой стороны. И клапан предохранительный, который предохраняет. Я ее ставлю перед фильтром, дабы фильтр, если забьется, чтобы он открылся и делал слив. Ну, а при желании клиент может поставить сюда датчик забиваемости фильтра. Почему не поставили, это не мой вопрос. Так, вот фильтра. Так,
здесь? Здесь у нас камень жесть. Сейчас обойдем трактор с другой стороны и посмотрим. Так, здесь что у нас? Здесь мы поставили отстойник предварительно и взяли мы топливо из верхней точки. Тут у нас, так как мы бак вскрываем, мы впускаем трубку вниз до самого низа. И здесь он берет. Здесь мы соединяем бак с баком. Здесь у нас управление механизмом распределителя. Вот такой у нас R160 итальянский. Работает чудесно. Давление, кстати, заложено в нем 100 атмосфер. Выставили на 160. Краники закрывать гидравлику. Это наша. Надо, закрыл. Кстати, удобно. Так, сюда датчик аварийный воздуха и указатель воздуха. По этой все, цилиндры перебраны под импортные манжеты. Вопросов по ним не бывает. Так, мостик мы здесь уменьшили. Вот так мы сделали в этот раз переход. И вот такой косой сделали на заднюю навеску. Это понятно. Вот такой бак заложенный уже с фильтрами. Все как должно быть. Здесь по навеске. Навеска уже почти новая. Перебранная, муфты. Пока месть вот так. Что еще? Ну, то, что нам дают с кабиной, переходное, оно практически не соответствует тому, что надо. Так. Фильтра. Яйцеобразные два. Да, вон кронштейн. У нас стоит кронштейн для особых людей. Покажу, что вот тут его надо ставить. А то некоторые научились ставить кабины и фильтра тулят там, где не надо их тулить. Так. Снизу у нас пока все хорошо. Кондиционер. Разгрузка. Сепаратор. Кстати, что у нас по сепаратору еще? Вроде бы еще чистый. По шлангам тоже вроде бы все хорошо. Но это маслом вчера в туфляне сорвануло. Так. Был брак вот тут по резьбе. Пацаны обрезали часть резьбы. Было хорошо, что видите, есть запас вот с этой стороны. Мы его обрезали, подмотали, на клей посадили, тест провели, ничего не бежит. Так и так. Еще мы сюда снизу ставим защиту. Вот так вот. Бампер подготовленный. Вот. Прикручивается защита, закрывает полностью низ до самого поддона. Половина поддона заходит. Так, давайте зайдем в кабину и сделаем запуск. Вот у нас тут типа градусник такой. Тут мы поставили ручник. Вот это вот бак сделанный уже с кабиной. Вот так все красиво выглядит. Вот так вот у нас по кабине. Капот еще уже установился. Подготовился. Сейчас погрунтовался, будем крутить. Что, делаем запуск. Включаем массу. Так, перевели мы режим переключения на тросиковое. Вперед. Здесь мы еще клеим наклеечку, как правильно должно быть. Сейчас он стоит вот этот тормозок. Вот этот тормозок, это нейтраль. Да, когда он стоит на скорости, он
не запускается. Но есть фишка. Почему-то на заднюю он разрешает запуститься. Вот так мы перевели переключение. Вот два режима: плавающих, не плавающий и не плавающий. Вот эти два рычага у нас повышенный и, вернее, вот это повышенный и пониженный, вот это рычаг передний задний мост. Ой, блин, передний задний, замололся. Отключение заднего моста. Так, ну что, сделаем запуск. Давайте. Салон. Тахометр не соответствует оборотам. Вот это где-то в режиме 800-900 оборотов. Потому как на Мане тахометр запитан совсем по-другому. А от генератора здесь, получается, генератор вращается быстрее. Поэтому тахометр, цифры тахометра не соответствуют. Что здесь? Как всегда, куча дребезжаний, которые надо это все доделать. Надо бы, конечно, шумку еще положить снизу в кабине. Ее тут очень не хватает. Поэтому пойдем посмотрим, как у нас с мотором дела простоят. Так, что-то я тут застрял. Вот так вот. Что мне нравится после нашей капиталки двигателя, двигатель МАН не поддымливает. Есть шуршание подшипника вискомуфта. Эти болтики. Гидравлики у нас получается пока в нуле. У нас все хорошо. И на оборотах показывают до 10 литров. Да, кстати, коробку я заливаю масло до тех пор, пока на запущенном двигателе в контрольной пробке не побежит масло. Это может кому-то интересно. В этот раз я уже температуру
Коробки не вывожу, потому что уже по тесту проверено с нашими радиаторами, со всеми делами. Держится в нагрузку до 80 градусов. Так. Вот так у нас тут все красиво. Руль реагирует без запинок, нету ни гула, заметьте, тихо, красиво, нету бжик-бжик-бжик упора по гидравлике. Это все доработка 2-литрового дозатора. Давление на холостых 4, он уже прогретый слегка. Газнем. Смотрите, мановский двигатель 2600 оборотов выдает. Поэтому обратите внимание, тахометр после 2100 начинает пищать. И это я никак не могу убрать. Это запрограммировано в тахометре. И некоторые путают. Работайте на полный газ двигателя, не стесняйтесь. Давление масла. В кабине приятно. Капот поставил. Все реагирует. Давление. Давайте можем посмотреть давление в коробке. Это в нейтрале. Это на тормозке. Мотор идет в нагрузку. Пока как-то так. Всем, кто хочет отремонтировать трактор, обращайтесь, отремонтируем. Все сделано на совесть. Никто никого не обманывает. Моторы капиталим, коробки усиливаем. Мосты перебираем. Вы видите, с передней и задней полурамы был сделан этот трактор. С мостами и с коробкой. Все остальное вложено, новое, доработано. Кто скажет, что здесь работают рукожопые, позвоните мне и скажите, или встретимся. Здесь все сделано на совесть. Трактор работает, в поле себя оправдывает. Всем пока. К700, МАН двигатель, 370 лошадей. Сборка Якубов Олег Николаевич. Обращайтесь. С чем могу, тем помогу.